Осень в Советском Союзе пахла нагретой землей, пылью и дымом от костров. Поездка на картошку выпадала на бабье лето. Это был по-настоящему тяжелый, изнурительный труд. Мы переодевались в старую одежду, брали ведра и с самого утра шли на бескрайнее поле копать картошку. К середине дня спина начинала сильно ныть от тяжести собранного урожая. Но вся усталость уходила, когда к вечеру отец разводил жаркий костер, едкий дым щипал глаза, но мы садились поближе, наслаждаясь теплым осенним вечером. В раскаленные угли бережно закапывали самую ровную картошку, а потом эту картошку доставали, обугленную, черную, обжигающую ладони. Мы разламывали ее пополам, и из рассыпчатой желтой мякоти вырывался густой пар. Сверху сыпали крупную белую соль прямо из старого спичечного коробка. Вся семья сидела вокруг костра, перепачканная в саже, уставшая, но абсолютно счастливая.